Вітаю! Ви дивитесь «Підпільну імперію. Проект про кіно, де кіно є приводом поговорити з відомими персонами не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що дивляться люди, на яких дивимось ми, і як власні фільми допомогли їм знайти себе. Сьогодні на нас чекає Різанина, чорна комедія режисера Романа Поланського, фактично про крах громадянського суспільства. Стрічка виросла із театрального блокбастера француженки Реза Бог Різанини. Перш ніж потрапити на великі екрани, п'єса успішно йшла на половині театральних сцен світу. Історію про те, як четверо дорослих намагаються розв'язати конфлікт, що трапився між їхніми дітьми, переглянемо в компанії Олексія Мочанова, гонщика телевізійника. Він судитиме роботу і Романа Поланського, і його зірок Кейт Вінслен, А Джони Сірейлі, Кристофера Вальца та Джоді Фостер. Добрий вечір. Добрий вечір. Спасибо, что зашли. Олексій Мочанов, підпільне прізвисько, гонщик, журналіст і телеведучий автоканалів та автопрограм. Чемпіон України з автослалому є фанатом Джекі Чана і двох опосумів із льодовикового періоду. Досвід у кіно поки обмежується озвучкою героїв мультиків тачки та «Льодовиковий період. Співає зараз багато часу приділяє допомозі воїнам у зоні АТО. От імена і звісних акторів вас. манит на просмотр фильма или напротив? После того, как мой любимый Аль Пачино начал сниматься в такой же ерунде, как мой любимый Джигарханян в свое время, и получилась такая американская версия «На свете столько нет армян, как в фильмах, где сыграл Джигарханян», я перестал доверять этому, потому что понимаю, что актеры тоже люди. Кто-то из наших снимается в рекламе, а там народ уже лезет куда угодно. А вот скажите, вы что-то слышали про фильм «Резня», про романа Поланского? Поланский — это человек, который... Больше, наверное, в нашем медиапространстве известен какими-то выходками, вечным поиском американской полиции, кино, которое он может снять. Не знаю, насколько это получится. Комедия. Очень часто театральные какие-то хорошие пьесы, получают хорошую экранизацию. Есть очень мало театральных актеров, которые реально о себе смогли заявить в кино голливудском. Тож починаємо дивитися стрічку різанина Романа Паланського разом із Олексієм Мочановим. А після перегляду поговоримо про художні якості цієї стрічки. Олексій, що скажете? Саме щасливий по-моєму історії – це хомячок, який все-таки вировся на волю із душної кімнати. полтора часа там ід кіно. Я, честно говоря, несколько раз там чуть не схватился за нож. Я бы перебил всех четверых. Очень специфический фильм. Комедии я там особо не обнаружил. Фостер переигрывает, когда орет в конце. Ну, он намеренно переигрывает, а, кстати. Не, Кент не... переигрывает, когда играет пьяницу, которая свалила там с двух даже не стаканов. нас стаканами не удивишь. Не знаю, я, конечно, выросший на, на Джеки Чане Брюсси Ли. Брюси Виллиси, у которого еще когда-то были волосы. Мне тяжело погрузиться в Такие вещи. А мне не кажется, что этот фильм ну, нудный, но он такой, знаете, ну, на троечку. Эмоции то все-таки были. Вот вы сказали, за нож чуть не схватился. У меня низкий порог терпимости и обострено чувство справедливости. Я очень не люблю Негодяев, ну, в, в любом виде, да. Там прозвучало несколько очень хороших фраз, там типа да, там мужчина, от которого не исходит опасность, это не мужик, да, там и должен быть кольт 45-го калибра и, и не волнует. Вы как, к этому как относитесь? Каким мужчина должен быть? Мне кажется, что ну, хорошо живут э, такие противоположности. Одинаковым людям очень сложно друг с другом. У меня и мать, и отец, особо э, академики, археологи прожили вместе больше 50 лет, но я вот помню, что всегда в семье был такой взрывоопасная ситуация, потому что два сильных человека, которые способны настаивать на своем, доказывать друг другу свою правоту, плюс еще, когда они занимаются одной и той же работой и все с работы переносится и в дом. Это, конечно, такой лейденские банки, всегда немножечко электричество. Что цементирует отношения мужчин и женщин, как вы думаете? Доверить друг другу, надежность, уверенность друг в друге, эмоции, которые иногда хлечат через край, но их можно друг другу простить и попытаться запихать их куда-то на место. В жизни же как океан. Плохо, когда всегда штиль, плохо, когда всегда шторм. Плохо — это всегда бриз. В жизни все должно иметь какие-то грани. Не бывает белого и черного, не бывает плохого и хорошего. Бывает только нравится и не, не нравится. Всегда два человека — это две каких-то таких вот плоскости, да, которые, когда далеко друг от друга, все плохо. Когда они накладываются друг на друга, тоже все очень плохо. У каждого должно остаться свое в жизни пространство uh -huh. и быть общее, которым ты очень дорожишь, потому что оно тобой построено и, и тобой охраняемо, и с той, и с этой стороны. Кино обычно показывает не истории счастливых семей, а показывают какие-то драматические истории. И за этим всегда приятнее смотреть. Сейчас очень многие фильмы становятся похожими на мультики. «Аватар» считаю, что это была одна из самых больших ошибок человечества — собирать кучу денег на вот эту вот бестолковщину за, за пол ярда. Сюжет не нов. Да, это как в свое время, когда я смотрел «Титаник», а я вытерпел это все и до сих пор считаю, что это три часа ну, бесполезно потратить времени абсолютно. Но потому что это грустная история о любви, такой страсти, возникшей на палубе корабля между Беглым Ди Каприо да, там, и Кейн Твинслет из богатой семьи. А вот эта история, которую можно было бы рассказать в, там, в маршрутке Киев Житомир, но непонятно, зачем для этого было топить еще две с половиной тысячи человек. Вижу, понятно, что э, у такого человека, как герой Ди Каприо, с такой женщиной, как героиня Кейн Твинсли, не было ни одного шанса остаться вместе. Я люблю другие кино. Я люблю... А что? Что любите? Расскажите. Я люблю Джеки Чана. Я работал уже когда-то каскадером на ВРТ, и я видел там все, наверное, там 45 фильмов Джеки там, тех лет. Я люблю вот те боевики, которые реально за полтора часа дарили людям какую-то радость экшена с легкой улыбкой на лице. Симпатия к ним продиктована тем, что вы выбрали себе профессию каскадера, или напротив, вы выбрали профессию каскадера, потому что восхищались этим кино. И какое кино вас впечатлило в детстве? В детстве мы там с бабушкой смотрели 17 весны", это было очень круто, и бабушка плакала, когда а вы? там Холтов выносил ребенка. Я почему-то уже тогда понимал, что это кино. А мне очень нравится Аль Пачино, мне нравятся старые э, фильмы с Даниэлем, мне очень нравится э, список Шиндлера, фантастический фильм. но такой, он очень тяжелый. И я бы не сказал, что его хотелось бы посмотреть 20 раз. Но снят он великолепно. Спасибо, что пришли сегодня к нам. Вам спасибо. Больше вот. Больше фильмов хороших и разных. Давайте показывать людям мультики. Нагадаю, что Алексей Мачанов подарил свой голос героям ледовикового периода. Кроме того, его голосом, как як, як вы могли почути, были... ну и Шварценеггер. Я бы мог озвучивать «Остров сокровищ», знаешь, там «Наступит ночь». І живий, і позавізують мертвим. Я кидаю, ту фразу ляпнув в терміналі Донецького аеропорту, Дісаніки скалі, що раз миття потому бо прозвучало слишком зловеще. Нагадаю, що ви дивилися під пільну імперію. Ми сьогодні з Олексієм Мочанвом переглядали різанину Романа Паланського, чорну комедію, яку Олексій оцінив на трічку, але тим не менш було про що поговорити. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень, наступної п'ятниці. Під пільна імперія знову з'явиться в ефірі один плюс один. Хай щастить.